Всем привет! Автомобиль Citroen C4, 2010 год, двигатель 1.6 EP6, это 120 лошадей, капризный. Что-то случилось, не разгоняется машина. Сейчас покажу разгон. Если кто что может, подскажите, в чем проблема. Спасибо. Поехали. Вот этот стук идет какой-то. Цепь стучит или что, куда лезть? И тупит вообще. Вроде бы потом после 60 уже нормально идет. Но при резкой нажатии на педаль вот этот стук есть. Видишь, прям сразу такой затуп. Кто что скажет, помогайте.